Вітаю усіх допитливих і тих, хто завжди у пошуку. Відомо, саме завдяки їм рухається технічний прогрес. Вони новатори та першовідкривачі. І якби не їхні відкриття, людство, певно не мало би багатьох благ цивілізації. І сьогодні маємо чимало науковців, чий досвід варто було би запровадити, адже їхні напрацювання направлені на користь людині. Вченими доведено, що стрес не лише негативно впливає на наш фізичний і психічний стан, а й пришвидшує процеси старіння організму на 7-8 років. Для того, щоб обмолодитися, існують різні медичні процедури, зокрема ін'єкції молодості. Проте основна причина старіння зношеність важливих органів життєдіяльності, передусім серцево-судинної системи. Така технологія саморегуляції, як біологічний зворотний зв'язок, допомагає поліпшити фізичний і психічний стан здоров'я. Запорізький винахідник Григорій Чаусовський останні роки активно працює над винаходами у сфері біологічного зворотного зв'язку. Його нові розробки покликані уповільнити процеси старіння. Застосувавши їх у житті, можемо позбутися багатьох проблем самопочуття. Методи артистичної терапії. широко используются в настоящее время для стабилизации эмоционального состояния человека, так как они позволяют отвлечься от стрессогенного типа мышления. И вот новизна нашей разработки заключается в том, что мы создали кардиокуклотерапию. Каждого из участников, каждой частоте пульса соответствует своя кукла. И мы видим, какая кукла начинает танцевать. Мы знаем, вот э, трогательный котенок танцует. Это 60-65 ударов э, у пользователя. И, наконец, крайняя, может не очень визуально приятная фигура, но это пульс уже больше 95 ударов в минуту. Таким образом, пользователь видит весь диапазон, видит вариацию пульса, а вариация сердечного ритма характеризует эмоциональное состояние человека. И мы реализуем активацию даже структур мозга, которая способствует саморегуляции. Саморегуляция, к сожалению, ухудшается по мере старения человека. Таким образом, используя такую технологию, Чоловік якби как бы, осуществляє тренінг по нормалізації сердечно-сосудистої системи. Наше життя переповнене стресовими ситуаціями. Тому людина повинна вміти нейтралізувати цей негативний вплив. Вважає винахідник Григорій Чаусовський. І пропонує ще один шлях до психоемоційної стабільності. Меня натолкнули исследования, проводились психологов зарубежных, как влияет рассматривание фотографий, связанных с сюжетом заботы и любви. И оказалось, что уменьшается активность такой структуры мозга, миндалевидное тело. А если уменьшается активность миндалевидного тела, то у нас и совершенно по-другому эмоциональная реакция на психотравмирующие ситуации. То есть нам удается реализовать профилактику негативных посттрессовых эффектов. Метод нейтрализации стресса, снижения негативного влияния посттрессовых эффектов. В чем заключается эта методика? У нас тут мы видим цифровая фоторамка, и мы делаем вдох и у нас меняются сюжеты, и пользователь видит сюжеты, которые относятся к заботе и любовь, и заботе и любовь в животном мире. И экспериментально подтверждено, когда человек визуализирует какие-то сюжеты, связанные с заботой и любовью, у него уменьшается активность областей мозга, которые связаны с влиянием на восприятие стресса. И, естественно, вот эта технология способствует уменьшению эмоционального восприятия стресса, отвлечению от стрессогенного типа мышления. Вот я делаю вдох, у меня поменялся сюжет, я делаю удлиненный выдох, зеленый цвет стабилизирует. И одновременно управление может осуществляться с помощью эспандера. Вот, смотрите, сюжет у нас меняется. А когда мы работаем с эспандером, мы тем самым реализуем приемы э, импульсное воздействие на определенное полушарие, в данном случае на левое полушарие, а с левым полушарием у человека связаны положительные эмоции. Таким образом, мы наблюдаем фотосюжеты, мы видим по принципу биологической обратной связи частоту ритма дыхания и одновременно даже элементы вот такого кинезиологического влияния на латеральный профиль, то есть на эмоциональный профиль человека, связанный с активностью полушария. Поєднання методів арт-терапії та технології біологічного зворотного зв'язку дозволяє більш яскраво та наочно відобразити процеси, що відбуваються всередині нашого організму. За допомогою цього винаходу кожен може дізнатися про те, як функціонує його серцево-судинна система. Кардіобіомузика дозволяє общедоступними прийомами е, сучасля тренінг. по увеличению показателя дыхательной аритмии сердца. Как известно, есть такая шкала сметанкина, которая определяет биологический возраст. Чем выше показатель дыхательной ритмии сердца, тем это более присуще молодости. Ну и когда человек слышит музыку своего сердца, за 2-3 сеанса можно научиться влиять в определенной мере на ритм сердечных сокращений. Известно, чем выше ритм сердечных сокращений в состоянии покоя, ну, это негативный признак с точки зрения состояния сердечно-сосудистой системы. Кардиобиологическая музыка позволяет реализовывать приемы по снижению показателя биологического возраста по крайней мере, замедлять процессы старения. Чем выше частота сердечных сокращений, тем выше частота звука. По мере уменьшения частоты сердечных сокращений, вот басы, потом у нас выше, выше, выше. Плавная мелодия, вариабельность сердечного ритма, размах широкий, человек находится в спокойном состоянии. Если человек в стрессовом состоянии, звучит одна нота. Человек находит в себе какие-то резервы, чтобы гармонизировать эту музыку. И, естественно, по мере гармонизации этой музыки у нас и улучшаются процессы саморегуляции. Человек учится влиять в определенной степени на вариабельность сердечного ритма. Это очень важно. По мере старения человека показатели вариабельности сердечного ритма уменьшаются. А їжеднівний тренінг музика свого серця дозволяє управляти я повторяю в определенних пределах частотою своїх сердечних сокращень. Ну це замечательный тренінг по нормалізації функціонування сердечно-сосудистой системи. Однією з причин старіння є збільшення нашого психологічного віку. Не раз доводилося чути від літніх людей, що вони душею молоді. А такий психічний стан дуже позитивно впливає на всі процеси життєдіяльності організму. Для зменшення психологічного возрасту желательно використовувати таку психотехнологію, як погруження в молодість. она может реализоваться вот в виде просмотра фотографий своей молодости и самое главное на фоне ароматизации и если этот аромат сопровождал и те лучшие периоды в молодости то память и эмоциональное восприятие запаха оно характеризуется высоким эмоциональным накалом и естественно это способствует погружению мысленно на молодость а это будет сопровождаться и снижением показателей психологического возраста, что важно для того, чтобы реализовать основную задачу – уменьшение показателей биологического возраста. Пользователь одевает сенсор дыхания. У нас включается распылитель эфирного масла. калаш коллаж человек как бы погружается в молодость, в воспоминания лучшего периода своей молодости. И, естественно, когда он видит перед собой фотографические сюжеты, когда он молодой, здоровый, сильный, и у нас синхронно дыхание, синхронно дыхание у нас включается яркая флуоресценция формул самовнушения. И одновременно синхронно дыханию Включается и выключается ароматизатор воздуха. Мы используем ароматизатор воздуха, чтобы сформировать ароматический якорь. Замечательно, если вот этот запах сопровождал вас и в тот период молодости, который мы сейчас смотрим на эти фотосюжеты. Но это один из приемов погружения в молодости, который способствует уменьшению психологического возраста. У человека есть хронологический паспортный возраст психологический и биологический. И вот психологический возраст, самооценка своего возраста, э, если мы уменьшаем свой психологический возраст, то нам удается одновременно, человек лучше себя чувствует, но это предоснова, чтобы уменьшить и биологический, и реальный возраст человека. Эти винаходы можно использовать не только для уповильнения процессов старения. Они улучшают психический стан, Діагностують проблеми серцево-судинної системи та навіть можуть допомагати в реабілітації людям із особливими потребами. Отже, як бачите, ці новинки реальний шлях до поліпшення нашого життя. Якщо зацікавилися, спробуйте на практиці. А можливо, ви й самі маєте що запропонувати. Тоді наша творча група розповість і про вас. Усіляки гараздів і до зустрічі!